Всем привет! Вы на канале Постоянное движение. Но у нас сейчас будет первый выезд, вернее обеденный выезд на нашей Ямахе R1 Mini. Заодно попробуем, что да как. Заодно посмотрим, как запустится она. Ключей целый карман. От одного, от другого, от третьего, от четвертого, от пятого. Вообще жесть. Опять еще холодный. Надо ворота закрыть. Ты что, едет потихоньку? Едем 23 километра в час, 7000 оборотов. Чтоб приборки там скрепить. Надо смазать, наверное, кто-то. Тросик, наверное, идет. Да нет. Тормоза скрипят. Передний тормоз здесь. Да, что-то трется. Надо посмотреть. Эй, никуда не катался. Еще даже не знаю, что да как. И так обороты вроде набирают. Шустро.
Всем пока.